Рассказ Виктора Астафьева «Стрижонок скрип». Читает Павел Бесенин. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падала одна за другой капли, и стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали горенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» – позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» – повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму. И они громче и дружнее запищали. «Скрип! Скрип! Скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» – послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» – догадались стрижата и запищали веселее. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» – сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» – радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас!» – дескать, «сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не прокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не рожала бешписком. Так начал жизнь в норке стрижонок скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень и очень много. В каждой норке жили стрижата, и были у них папы и мамы. А вот у стрижонка, скрипа, папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме стрижихи было очень и очень тяжело одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок скрип подрос. У него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это скрипу попадало от мамы-стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое. Дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях.
Пополз стрижонок скрип. И чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче светило солнце. Делался свет ярче, боязно, но скрип был храбрый стрижонок. Он полз, полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки. И раз, раз его клювом по голове, сказала сердито: «Скрип-скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос скрип. Догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там, за норкой, раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и, тоже крикнув грозно «тиу», мчалась из норки. И все стрижи с криком «тиу» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один, коршун и ворона скорее-скорее убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, белое брюшко, дал отбой, крикнув победоносное «тиу!», но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижьим норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, их и унесло. Долго ждал стрижонок скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только скрип был с братьями и сестрами без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак, белое брюшко, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак, белое брюшко. Выросли стрижата, выросли, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло. Самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак белое брюшко. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк скрипа. Подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Но что было делать скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи. Старые, молодые, все-все.
и погнали его от норки всей стаи, навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. Скрип, скрип, испуганно закричал стрижонок. Закричал, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. Скрип, скрип, а если я упаду? С ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру: «Скрип!» И закружился, закружился над рекой, над берегом, над лесом. Даже в облако один раз залетел. Но там ему не понравилось. Темновато, одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. Хорошо жить, хорошо, когда сам умеешь летать. Скрип, скрип. А потом Скрип и сам стал помогать стрижам. Вытаскивал из норок стрижат и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал: «Скрип, скрип, держи его, догоняй». И ему было весело смотреть, как метались и кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды, ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился. Он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог. Ведь снаружи он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку, не пускают, в другую не пускают, все дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно, в норке лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвращался к яру и опять клевал. Скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал Скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормится над рекой и завалится спать в свою совсем еще неглубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стриженному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребята хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул: «Тиу!» Все стрижи высыпали из норок, глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа, но пожалели. Молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки, засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы, мальчишки, шалишь?» И вообще, совесть надо иметь. Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался, напивался досыта, сделался стремительным, сильным. Но вот отчего-то сделалось беспокойными стрижи.
все. Они почти не находились в норках, а все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к другому. А потом с визгом рассыпались в разные стороны. Присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего, и в конце августа на рассвете вдруг услышал призывный голос вожака «Белое брюшко». «Тиу!» – крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в полет. Взмыл скрип и видит – все небо клубится, тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» – звал вожак, и стайка скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип! Скрип!» – тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родными краями. «Скрип! До свидания!» – крикнул и стрижонок скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, скрип, до свидания! Прилетай в свою норку!» – кричали вслед скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собою лето. Прилетают они тоже в одну ночь и приносят с собою лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. «Где ты, маленький скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее! Приноси нам на крыльях лето».